Привет, что делаешь? Метель перечитываю. Ой, да? Я не читал. В произведении Александра Сергеевича Пушкина «Метель» идет повествование о жизненных преградах и неожиданных обстоятельствах, которые составляют нашу многогранную жизнь. Главными героями являются помещичья дочерь Марья Гавриловна и ее возлюбленный армейский прапорщик Владимир. Родители Марьи были против венчания молодых, поэтому те решили венчаться ночью и втайне. Назначив дату венчания, в церковь приехала одна лишь Марья. Владимира там не оказалось. Он попал в метель. Метель сыграла судьбоносную роль. А как обернулась судьба героев, нам предстоит узнать, лишь прочитав это произведение.